Да, настраиваемся. Прозрачные, бесплодные и неуловимые живут в Поднебесье ежи херувимы. Они помогают и паки, и паки, прояге, бедняге, коту и собаке. Паря в вышине в облакастом кефире, они наблюдают, заботясь о мире. Колонным и злым принесут творога, уставшие коровки почешут рога. Больного воткнут в поролон-моролон, и снова здоровый и радостный он. Обнимут грустящих, починят калеку, помогут животному и человеку. Леса восстановят, траву воскресят, и мелких ежат херувимов родят, которые будут весенней порой играть в облаках высоко над землей. Браво! Стихотворение про археологию. Прокопий прокопал акрополь, нашел от башни целый цоколь. Потом он выкопал некрополь, ель, кипарис, сосну и тополь, две ложки и одну тарелку, весло и нож, орех и белку, колонны и кариатиды, ночник богини Артемиды. Как увлекателен и долог твой день, когда ты археолог. Там, где шастает ночь по пятам, по таинственно тихим местам, где нога утопает во мхе, где на темной зловещей ольхе колокольчик забытый звенит, там колдунья сны людям снит. Рукава ее реки в миры, в них звенят в унисон комары, на ней бусы и край юрких рыб, ее песни сосны старый скрип, пряча плечи в совином пуху, она дивную варит уху. В ней томятся русалочьи души, в ней томятся эльфийские уши. Кто ухи этой странной поест, тот навеки пропал и исчез, превратился в ворону в лесу, растворился в волшебном лесу. Посвящение Ане Шевелевой. Уважаемые пассажиры, будьте взаимно бежевы, долготерпимы, вежливы, будьте бежево живы, женственны, мужественны, возмужавши, рожавши. Только бежевое, ничего бешеного, ничего чересчур живого, только бежевого цвета, чулки и носки, и рубашки, и брюки, и перчатки на нежные руки, исключительно цвета беж, он к лицу приятен и свеж. Одежду нужно с умом носить. Давайте себя укусить, а сами же будьте сыты, спокойны, наеты, напиты. Уважаемые пассажиры, уступайте по первому зову, но, запирая себя от людей на засовы, ни в коем случае не будьте бирюзовы. Мерзко ядрёно розов бирюзовых зов, ядовитая злая гюрза, дерзкая бирюза. Не дерзи, бирюза и газа, коза дереза, бирюзга, сга, которой не видно, сга без мозга, я глаза проглядела. Тебя выглядучи, так говорила, темнее тучи, зрелость юности, а юность не слышала, наушников не снимала, не понимала, глядела с улыбкой, плечом пожимала, пусть их бежевых. Где же вы были, когда нас не было? Не было еще бирюзы. Тогда вы тоже были бирюзовы, и хайр ваш был бирюзов, и вы на засов душ ваших не запирали, не жили, играли от жизненного избытка, обои истории отдирали, причиняли убытки, били стекла, и репутация ваша мокла, были неудобны, слишком шумны, чересчур несъедобны. Маленькие мухоморы служили вам крышей, и это была не метафора. Еще не заняли свою нишу,
как и древнегреческая амфора в историческом музее. Жили, глазея, шли на ощупь через эксперименты, слепые кроты в темноте, жили текущим моментом, ходы выбирали не те, странных себе рисовали богов, были немного бесполы и без мозгов, были до нового голодны, жили с надрывом и ждали весны, а теперь повзрослевшие. Бежевые, нежно-бежевые, не умещаетесь под грибы, а мы вместо вас бирюзовые, мерзко-розово-бирюзовые, небесно голубые. Да. Наверное, все происходит, все настроены уже. Я как-то думала, что все уже настроились. Нет, еще. А почему? Сифов 15 примерно. Когда же? Я же не смогу петь потом. Да, я прячу за Серегу. Полиграф. Политех. Полуэтих. Полутех. Поликарп и полуэкт вышли на ночной проспект. И давай весь мир менять, все совсем соединять. Водолаза с крокодилом, уходи. Праздник радостный с бедой, горный терек с вычегдой, футболистов и пульсары, чебурек и чебоксары, человека и число, экскаватор и весло. Не было у них сомнения в нужности соединения. Что-то было, что-то стало, все слепилось, как попало. Нам осталось оставаться, думать, жить и сомневаться в творческом машинном цехе, полиграфе, политехе.